Господи Боже наш, слава Тебе! Народы! Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет, как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист которого не вянет, и во всем, что он не делает, успеет. Не так нечестивые, но они, как трава, возметаемый, прах, возметаемый ветром, потому не устоят нечестивые на суде и грешники в собрании праведных. Ибо знает Господь путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Зачем метутся народы и племена замышляют тщетное? Восстают цари земли и князья совещаются вместе против Господа и против помазанника Его. Расторгнем узы их и свергнем в себя оковы их. Живущий на небесах Господь посмеется, поругается им. Тогда скажет им во гневе своем, яростью своей приведет их в смятение. Я помазал царя моего над Сионом святою горою моею. Возвещу определение, Господь сказал мне, ты сын мой, я ныне родил тебя. Проси у меня и дам народы в наследие тебе, и пределы земли во владение тебе. Ты поразишь их жезлом железным, сокрушишь их, как сосуд горшечника. Итак, вразумите, цари, научитесь судьи земли. Служите Господу со страхом и радуйтесь трепетом. Горе смеющимся ныне, ибо вас плачете и возрыдаете. Смех ваш да обратится в плач. Почтите сына, чтобы он не прогневался, и чтобы вам не погибнуть в пути вашем. Ибо гнев его возгорится вскоре. Блаженны все, уповающие на него. Аллилуйя! Господи, как умножились враги мои! Многие восстают на меня. Многие говорят душе моей, нет ему спасения в Боге. Но ты, Господи, щит предо мною, слава моя, и ты возносишь голову мою. Глазом моим взываю Господу, и он слышит меня со святой горы своей. Ложусь я, сплю и встаю, ибо Господь защищает меня. Не убоюсь тем народа, которые со всех сторон ополчились на меня. Восстань, Господи, спаси меня, Боже мой, ибо ты поражаешь в ланиту всех врагов моих, сокрушаешь зубы нечестивых. От Господа спасение над народом твоим, благословение твое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Когда я взываю, услышь меня, Боже, правды моей, в тесноте ты давал мне простор. Помилуй меня и услышь молитву мою, Господи. Сыны мужей, доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи. Знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю его. Знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Гневаясь, не согрешайте. Размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших, и утишитесь. Приносите жертву правды и уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо? Яви нам свет лица твоего, Господи, хвала тебе, аллилуйя. Ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножились. Спокойно ложусь я и сплю, ибо ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Аллилуйя! Услышь, аллилуйя, Господи, слова мои и уразумей помышления мои. Внемли гласу вопля моего, царь мой и Бог мой, ибо я к тебе молюсь. Господи, рано услышь голос мой, рано предстану перед тобою и буду ожидать, ибо ты, Бог, не любящий беззаконие, у тебя не водворится злой. Нечестивые не прибудут пред очами твоими, ты ненавидишь всех делающих беззаконие. Ты погубишь говорящих ложь, кровожадного и коварного гнушается Господь. А я по множеству милости Твоей войду в дом Твой, поклонюсь святому храму Твоему в страхе Твоем. Господи, путеводи меня в правде Твоей ради врагов моих, уравняй предо мною путь Твой.
ибо нет в устах их истины, сердце их пагуба, гортань их открытый гроб, языком своим льстят. Осуди их, Боже, да падут они от замыслов своих, по множеству несчастья их отвергни их, ибо они возмутились против Тебя». И возрадуются все уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобой, любящее имя Твое, ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, как щитом венчаешь его. Господи, пошли добрых благовестников, свидетельствующих о жертве Сына Твоего Иисуса Христа, пошли христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, чтобы все услышали самую драгоценную весть о любви Твоей к роду человеческому. Кроме Тебя нет иного, единого Бога. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Господи, не в ярости Твоей обличай меня, и не во гневе Твоем наказывай меня. Помилуй меня, Господи, ибо я немощен. Исцели меня, Господи, ибо кости мои потрясены. И душа моя сильно потрясена. Ты же, Господи, доколе? Обратись, Господи, избавь душу мою. Спаси меня ради милости Твоей. Ибо в смерти нет памятования о Тебе. Во гробе кто будет славить Тебя? Утомлен я воздыханиями моими. Каждую ночь омываю ложе мое. Слезами моими омочаю постель мою. И сохло от печали око мое. Обвешало от всех врагов моих. Удалитесь от меня, все делающие беззаконие, ибо услышал Господь голос плача моего, услышал Господь моление мое, Господь примет молитву мою. Да будут постыжены и жестоко поражены все враги мои, да возвратятся и постыдятся мгновенно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Слава Тебе, всемогущий Господь! Ты велик и славен, Ты есть свет и истина. Ты сам сказал, я есмь путь, истина и жизнь. Аллилуйя! Хвала Тебе, наш Иисус! Боже, милостью будь мне грешному, создавай меня, Господи, помилуй меня. Без числа я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй, и благослови возвестить людям о Тебе, не знающим Тебя. Ибо никакой блудник, развратник, сквернослов, пьяница и убийца в Царствие Божие не войдет, но гнев Божий на нем. И будет он брошен вместе с дьяволом в огонь вечный, на страшном судилище Твоем, где чернь не умирает и огонь не угасает. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Господи, Боже мой, на Тебя я уповаю. Спаси меня от всех гонителей моих. И избавь меня, да не исторгнет он, подобно льву души моей, терзая, когда нет избавляющего. Господи Боже мой, если я что сделал, если есть неправда в руках моих, если я платил злом тому, кто был со мною в мире, я, который спасал даже того, кто без причины стал моим врагом, то пусть враг преследует душу мою и настигнет, пусть втопчет в землю жизнь мою и славу мою повергнет в прах. Восстань, Господи, во гневе Твоем, подвигнись против неистовства врагов моих, пробудись для меня на суд, который Ты заповедал. Сон людей станет вокруг Тебя, над ним поднимись на высоту. Господь судит народы, суди меня, Господи, по правде моей и по непорочности моей во мне. Да прекратится злоба нечестивых, и праведника подкрепи, ибо Ты испытуешь сердца и утробы. Праведный Боже, щит мой в Боге, спасающим правых сердцем. Бог судья праведный, и Бог всякий день строго взыскивающий. Если кто не обращается, он изощряет меч свой, напрягает лук свой и направляет его. Приготовляет для него сосуды смерти, стрелы свои делает палящими. Вот нечестивый зачал неправду, был чреват злобою и родил себе ложь. Рыл ров и выкопал его, и упал в яму, которую приготовил. Злоба его обратится на его голову, и злодейство его упадет на его темя.
славлю Господа по правде Его и пою имени Господа Всевышнего. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле! Слава Твоя простирается превыше небес. Из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя. Когда взираю я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его? Немного Ты умолил его пред ангелами, славою и честью увенчал его, поставил его владыкой над делами рук Твоих, все положил под ноги его, овец и волов всех, а также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все приходящее морскими стезями. Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. На Тебя, Боже, уповает душа моя, и помилуй меня. Буду славить Тебя, Господи, всем сердцем моим, возвещать все чудеса Твои. Буду радоваться и торжествовать о Тебе, петь имени Твоему Всевышней. Когда враги мои обращены назад, то приткнутся и погибнут перед лицом Твоим. Ибо Ты производил мой суд и мою тяжбу. Ты воссел на престоле, судья праведный. Ты вознегодовал на народы, погубил нечестивого. Имя их изгладил на веки и веки. У врага совсем не стало оружия, и города Ты разрушил. Погибла память их с ними. Но Господь пребывает вовек. Он приготовил для суда престол свой. И Он будет судить вселенную по правде, совершит суд над народами по правоте. И будет Господь прибежищем угнетенному, прибежищем во времена скорби. И будут уповать на Тебя знающие имя Твое, потому что Ты не оставляешь ищущих Тебя, Господи. Пойте Господу, живущему на Сионе, возвещайте между народами дела Его. Ибо Он взыскивает за кровь, помнит их, не забывает вопля угнетенных. Помилуй меня, Господи, воззри на страдание мое от ненавидящих меня. Ты, который возносишь меня от врат смерти, чтобы я возвещал все хвалы Твои во вратах щели Сионовой, буду радоваться о спасении Твоем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Хвала Тебе, милосердный Создатель! Кроме Тебя нет иного Бога, столь любящего создание свое. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Ибо не послал Бог Сына Своего Иисуса Христа судить мир, но чтобы мир спасен был через Него. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Обрушились народы в яму, которые выкопали, в сети, которые скрыли они, запуталась нога их. Познан был Господь по суду, который Он совершил, нечестивый уловлен делами рук своих. Да обратятся нечестивые в ад, все народы, забывающие Бога. Ибо не навсегда забыт будет нищий, и надежда бедных не до конца погибнет. Восстань, Господи, да не преобладает человек, да судятся народы перед лицом Твоим. Наведи, Господи, страх на них, да знают народы, что человеки они. Для чего, Господи, стоишь вдали, скрываешь себя во время скорби? По гордости своей нечестивый преследует бедного, да уловятся они ухищрениями, которые сами вымышляют. Ибо нечестивый хвалится похотью души своей, корыстолюбец ублажает себя. В надмении своем нечестивый пренебрегает Господа, не взыщет, во всех помыслах его нет Бога. Во всякое время пути его гибельны, суды Твои, Господи, далеки для него. На всех врагов своих он смотрит с пренебрежением. Говорит сердце своем, не поколеблюсь, в род и род не приключится мне зла. Уста его полны проклятия, коварства и лжи.
под языком его мучение и пагуба. Сидит в засаде за двором, в потаенном месте убивает невинного, глаза его подсматривают за бедным, подстерегает в потаенном месте, как лев в логовище, подстерегает в засаде, чтобы схватить бедного, хватает бедного, увлекая в сети свои, сгибается, прилегает, и бедные падают в сильные когти его». Говорит в сердце своем, забыл Бог, закрыл лицо свое, не увидит никогда. Восстань, Господи, Боже мой, вознеси руку твою, не забудь угнетенных. Зачем нечестивый пренебрегает Бога, говоря в сердце своем, ты не взыщешь. Ты видишь, ибо взираешь на обиды и притеснения, чтобы воздать твоей рукою. Тебе предает себя бедный, сироте ты помощник». Сокруши мышцы нечестивому и злому, так, чтобы искать и не найти его нечестие. Господь, Царь навеки, навсегда, исчезнут язычники с земли его. Господи, ты слышишь желания смиренных, укрепи сердце их, открой ухо твое, чтобы дать суд сироте и угнетенному, да не устрашает более человек на земле. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Мы благодарим Тебя, Господи, за все Твои милости, за Твое долготерпение. Помилуй этих людей, не знающих Тебя. Откройся им в истине Твоей, благодати Твоей. Я прошу Тебя, Господи, пошли добрых миссионеров, проповедников, к христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам, и всем открой истину Твою, ибо Ты любишь грешника кающегося. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Ибо суд Твой свидетельствует, никакие прелюбодеяния, блудники, чревовещатели, нечестивцы, пьяницы, убийцы, серебролюбцы в Царство Божие не войдут, но будут брошены в озеро огненное, где конца мукам никогда не будет, где чернь не умирает и огонь не угасает, а праведники возвеселятся в Царстве Твоем, Господи. Аллилуйя! На Господа уповаю, как же говорите душе моей, улетай на гору вашу, как птица, ибо вот... Нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем. Когда разрушено основание, что сделает праведник? Господь во святом храме своем, Господь, престол его на небесах, очи его зрят, вежды его испытывает сынов человеческих. Господь испытывает праведного, нечестивого и любящего насилия ненавидит душа его». Дождем пролет он и нечестивые горящие угли, огонь и серу, и палящий ветер, их доли из чаши. Ибо Господь праведен, любит правду, лицо его видит праведника. Аллилуйя! Спаси, Господи, ибо не стало праведного, ибо нет верных между сынами человеческими. Ложь говорит каждый своему ближнему, уста льстивые говорят от сердца притворного. Истребит Господь все уста льстивые, язык велеречивый, тех, которые говорят, языком нашим пересилим, уста наши с нами, кто нам, Господин? Ради страдания нищих и воздыхания бедных ныне восстану, говорит Господь, поставлю безопасности того, кого уловить хотят. Слова Господни, слова чистые, серебро, очищенное от земли в горниле, семь раз переплавленное. Ты, Господи, сохранишь их, соблюдешь от рода сего вовеки. Повсюду ходят нечестивые, когда ничтожные сынов человеческих возвысились. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Аллилуйя! Слава Господи! Спаси нас! Ибо не стало праведного, ибо нет верных между сынами человеческими.
Ложь говорит каждый своему ближнему, уста льстивые говорят от сердца притворного. Истребит Господь все уста льстивые, язык величивый. Тех, которые говорят, языком нашим пересилим, уста наши с нами. Кто нам, Господин? Ради страдания нищих и воздыхания бедных, ныне восстану, говорит Господь, поставлю в безопасности того, кого уловить хотят. Слова Господи, слова чистые, серебро, очищенное от земли в горниле, семь раз переплавленное. Ты, Господи, сохранишь их, соблюдешь их от рода сего вовек. Повсюду ходят нечестивые, когда ничтожные из сынов человеческих возвысились. Помилуй нас, Боже, помилуй нас. Доколе, Господи, будешь забывать меня в конец? Доколе будешь скрывать лицо Твое от меня? Доколе мне слагать советы в душе моей, скорбь в сердце моем день и ночь? Доколе врагу моему возноситься надо мною? Призри, услышь меня, Господи, Боже мой! Просвети очи мои, да не усну я сном смертным. Да не скажет враг мой, я одолел его. Да не возрадуются гонители мои, если я поколеблюсь. Я же уповаю на милость Твою, Господи. Сердце мое возрадуется в спасении Твоем. Воспою Господу о благодетельствовавшем у меня. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, милосердный Создатель. Благодарим Тебя, Господи, за все Твои милости и щедроты, за Сына Твоего Единородного, который умер за грехи наши, Господь, и призывает всех к покаянию. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Господи, кто может пребывать в жилище Твоем? Кто может обитать на святой горе Твоей? Тот, кто ходит непорочно и делает правду, и говорит истину в сердце своем, кто не клевещет языком своим, не делает искреннему своему зла и не принимает поношения на ближнего своего, тот, в глазах которого презрен отверженный, но который боящихся Господа славит, кто клянется хотя бы злому и не изменяет, кто серебра своего не отдает в рост и не принимает даров против невинного, поступающий так, не поколеблется вовек. Аллилуйя! Храни меня, Боже, ибо я на Тебя уповаю. Я сказал Господу, Ты Господь мой, блага мои Тебе не нужны. Святым, которые на земле, и к дивным Твоим, к ним все желание мое. Пусть умножается скорби у тех, которые текут к Богу чужому. Я не возлию кровавых возлияний их и не помяну имен их устами моими. Господь, часть наследия моего и чаши моей. Ты держишь жребий мой. Межи мои прошли по прекрасным местам, и наследие мое приятно для меня. Благословлю Господа, вразумившего меня, даже и ночью учит меня внутренность моя. Всегда видел я перед собой Господа, ибо Он одесную меня, не поколеблюсь. Оттого возрадовалось сердце мое, и возвеселился язык мой, даже и плоть моя успокоится в уповании, ибо Ты не оставишь души моей в аде, и не дашь святому Твоему увидеть тление. Ты укажешь мне путь жизни, полнота радости перед лицом Твоим, блаженство в деснице Твоей вовек. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Услышь, Господи, правду, внемли воплю моему, прими мольбу из уст нелживых. От Твоего лица суд мне да изыдет, да воззрят очи Твои на правоту. Ты испытал сердце мое, посетил меня ночью, искусил меня и ничего не нашел. От мыслей моих не отступают уста мои. В делах человеческих по слову уст твоих я охранял себя от путей притеснителя. Утверди шаги мои на путях твоих, да не колеблются стопы мои. К тебе взываю я, Господи, ибо ты услышишь меня, Боже.
преклони ухо Твое ко мне, услышь слова мои. Яви дивную милость Твою, Спаситель уповающих на Тебя, от противящейся десницы Твоей. Храни меня, как зеницу ока, в тени крыл Твоих укрой меня. От лица нечестивых, нападающих на меня, от врагов души моей, окружающих меня. Они заключились в тухе своем, надменно говорят устами своими, на всяком шагу нашем ныне окружают нас. Они устремили глаза свои, чтобы низложить меня на землю. Они подобны льву, жаждущему добычи, подобно скимну, сидящему в местах скрытных. Восстань, Господи, предупреди их, низложи их. Избавь душу мою от нечестивого мечом Твоим, от людей рукой Твоей, Господи, от людей мира, которых удел в этой жизни, которых чрево Ты наполняешь из сокровищниц Твоих. Сыновья их сыты оставят детям своим остаток, а я в правде буду взирать на лицо Твое. Пробудившись, буду насыщаться образом Твоим. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Хвала Тебе, милосердный Создатель. Благодарим Тебя за великие милости Твои и за Твое долготерпение, что ради нас послал Сына Своего Единородного Иисуса Христа, который умер за грехи наши и призывает: «Придите ко мне, все труждающиеся обремененные, я успокою вас. Научитесь от меня и возьмите иго мое на себя, ибо иго мое благо и бремя мое легко, и найдете покой душам вашим». Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе, Господи! Пошли добрых благовестников этому миру, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. Яви им свет лица Твоего, Господи! Пошли им посланников, которые возвестят Слово Твое, чистое и неповрежденное. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, дабы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Аллилуйя! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, благослови! Возлюблю Тебя, Господи, крепость моя, Господь, твердыня моя, Бог мой, скала моя, на Него я уповаю, щит мой, рог спасения моего и убежище мое. Призову достопоклоняемого Господа, и от врагов моих спасусь. Объяли меня муки смертные, и потоки беззакония устрашили меня. Цепи ада облегли меня, и сети смерти опутали меня. В тесноте моей я призвал Господа, и к Богу моему воззвал, и Он услышал от чертога своего голос мой, и вопль мой дошел до слуха Его. Потряслась и всколебалась земля, дрогнули и подвиглись основания гор, ибо разгневался Бог. Поднялся дым от гнева Его, из уст Его огонь поедающий, горящие угли сыпались от Него. Наклонил он небеса и сошел, и мрак под ногами его. И воссел на херувимов и полетел, и понесся на крыльях ветра. И мрак сделал покровом своим, сенью вокруг себя мрак, вот облаков воздушных. От блистания перед ним бежали облака, его град и угли огненные. Возгремел на небесах Господь, и Всевышний дал глаз свой, град и угли огненные. Пустил стрелы свои и рассеял их, множество молний и рассыпал их. Явились источники вод, и открылись основания вселенной. От грозного гласа Твоего, Господи, от дуновения духа, гнева Твоего. Он простер руку с высоты и взял меня, извлек меня из вод многих. Избавил меня от врага моего сильного и от ненавидящих меня, которые были сильнее меня. Они восстали на меня в день бедствия моего, но Господь был мне опорою.
Он вывел меня на пространное место, избавил меня, ибо Он благоволит ко мне. Воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих вознаградил меня. Ибо я хранил пути Господни и не был нечестивым перед Богом моим. Ибо все заповеди Его предо мною, и от устава Его я не отступал. Я был непорочен перед Ним и остерегался, чтобы не согрешить мне. И воздал мне Господь по правде моей, по чистоте рук моих, меня перед очами Твоими. С милостью Ты поступаешь милостиво, с мужем искренним искренно, с чистым чисто, а с лукавым по лукавству его. Ибо Ты людей угнетенных спасаешь и очи надменные унижаешь. Ты выжигаешь светильник мой, Господи, Бог мой, просвещает тьму мою. Благодарю Тебя, мой Господь, за великую неизреченную милость Твою. Хвала Тебе, Иисус, что Ты умер за мои грехи и даровал покаяние. Верующий в Сына Божия имеет жизнь вечную, а неверующий не увидит жизни, но гнев Божий пребывает на нем. Аллилуйя! Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Прибуди с нами, Владыка! Хвала Тебе!